15 листопада другий тур виборів міського голови Кременчука. Кожен свідомий громадянин має скористатись своїм правом волевиявлення. Ми вийшли на вулиці міста і поцікавились у пересічних Кременчужан їх думкою. Чи варто йти голосувати? Да, через тижні після першого. голосувати? Ви знаєте кандидатів, які будуть участь. нужно йти на вибори в будь-якому випадку, щоб не воспользовались другие люди. 15 ноября, знаем. А знаете, які будут? Знаем, знаем. Пойдете на выборы? Пойдем. А Пойдемо. Пойдемо. Я вважаю, я вважаю. Да, Они, да, да, да конечно, на конечно, да, надо, да, надо, да, надо да, потому на волос, что сколько да, же можно да. быть выбором? Это же дорого. Лучше э, действительно каким-то не обеспеченным семьям какие-то денежки дать. Детям маленьким, пенсионерам, которые память. голодают, у алкоголиков, родителей. 15 -го. пойду. Что можете всем крымчанам Идти, конечно, выбирать. Почему? Ну, почему? Для... Хотим жить хорошо. Надо выбирать. 15-го, по-моему. Пойдете на выборы? Да. Кандидатов знаете? Да. А что можно посоветовать всем христианам? Стоит идти или нет? Конечно, стоит, надо. Потому что мы выбираем, в принципе, свое будущее. 15 ноября. Кандидатов знаете? Знаю. Да, пойду. Идти обязательно надо. Ну, потому что это наш выбор. Так что я, я считаю, что нужно всем идти. Обязательно. 15, 15. Пойдете голосовать? Да ну, надо же ты. Ну, надо же как определиться. Так что я думаю, что стоит. Вроде какого 15. -го. Кандидатов знаете? Да? Ну да. Вы пойдете голосовать? Да, в этот раз пойду. <laughs> а всем кремчужанам что можете посоветовать? Стоит голосовать эти или нет? Ну, я думаю, наверное, стоит, потому что так как на прошлых выборах было это вообще как-то, ну, ну, чтобы потом не говорить, что вот выбрали кого-то, как и всех, то есть, э, обвинять в этом, сделать свой выбор, как бы, и нести за него ответственность уже. Да. А я уважаю, ты потребно кремчужанам и голосовать? Голосовать? Я думаю, обязательно. Почему? Ну, потому что мы же должны определиться, кто у нас будет хозяин в городе. Да, пойду, конечно, конечно голосовать. Я думаю, стоит, потому что наше будущее решается. И дай бог, что мы выбрали достойного мэра нашего города. Если не ошибаюсь, 15 листопада. Да. Лучше отдать свой голос за того, кто кого... кандидата, за наше будущее. Нежели за нас кто-то проголосует.